Всем привет! Сегодня у нас не особенно солнечно, но вот он еще один выпуск. Сегодня мы поговорим снова о машине, которая будет показана в Женеве. Но это не спорткар, это не легковушка, седан или еще что-то. Это паркетник. Новый Volvo XC60, который будет показан также в Женеве, представлен. Нам снова поставили некоторые тизеры, где машина показывается в профиль, машины показываются ее фары. Все как обычно, ничего такого специального, скажем так, что могло бы удивить. Вот как раз сейчас проезжает XC90, и здесь стоит упомянуть то, что у XC60 будут примерно те же самые элементы дизайна, что и у старшего брата. То есть эти молоты Тора, которые в фарах, также будет сама форма кузова напоминать. То есть легче сказать то, что новая модель будет похожа на уменьшенную XC90. Абсолютно уверенно можно сказать то, что новая модель XC60 будет, естественно, менее оснащенной, чем XC90. Должно быть какое-то разделение между классами, следовательно, опций будет меньше. Та же самая система навигационная или же, скажем так, развлекательная система, которая по центру консоли будет иметь меньше дисплей, что как бы четко обозначит границы между моделями. Машина будет около 4,7 метров в длину, то есть такой серьезный паркетник, и явно больше предыдущей модели, которые сейчас доступны еще на рынке. Очень важно упомянуть, но пока это на уровне слухов, то что модель, скорее всего, не будет выпускаться в Швеции. Модель будет выпускаться в Китае. Это довольно-таки интересное решение. Ну, хотя, если вспомнить то, что Volvo начал активно сотрудничать с китайскими концернами и хочет продвигаться на местном рынке, то это вполне можно обосновать вот таким вот, скажем так, тактическим решением. В конце концов, все наши Samsung и iPhone собираются в Китае, и чем машина отличается. Но шведам придется как-то увильнуть, скажем так, от этого имиджа, то что все, что произведено в Китае, отнюдь не премиум. Тем более они нацелены на топовый сегмент паркетников, которые будут продаваться на рынке. И, следовательно, нужно будет как-то обосновать, почему в Китае было перенесено производство и будет ли оно на том же самом уровне. Естественно, никто не отменял контроль качества и прочие процедуры, но также никто не отменял стереотипы в головах людей, то что китайская, еще раз китайская, сами знаете как. Ну и вообще в целом сложно ожидать от новой модели каких-либо сюрпризов. Я думаю, это будет просто новая машина, выполненная в уже известном стиле, который мы видели на XC90, который мы видели на S90, и, следовательно, это будет просто, скажем так, расширение, развитие дизайна фирменного, и, может быть, будут какие-то новые решения, но ничего радикального, ничего такого необычного для Volvo. Ветер здесь все так же не успокаивается. На сегодня это все. Снова буду рад услышать вас, если вы что-то напишите в комментариях, буду рад с вами подискутировать. Ну и, естественно, ставьте палец вверх, подписывайтесь, если это нравится, и увидимся в следующем выпуске. Пока!